Здравствуйте, дорогие мои слушатели и зрители. В жизни каждого из нас случаются дороги. Кто-то любит это делать на машине, кто-то предпочитает не терять время, летит на самолете, а кто-то, как я сегодня, выбирает поезд. Дорога — это не просто путь из пункта А в пункт Б. Это время подумать, это мирный ритм, как дыхание, это покой. А еще поезд — это место, где не нужно торопиться. Место, где порой совершенно чужие люди могут стать ближе, чем те, кого мы знаем годами. Что-то есть в этом стуке колес и в стакане горячего чая, что располагает к откровенности, к тишине между словами. Именно в этих дорогах происходят самые неожиданные порой и важные встречи. Сегодня я предлагаю вам составить мне компанию. Я приглашаю вас в свое купе. Представьте уютный теплый вагон, маленькое купе. За окном мелькают деревья и мосты, а на столике горячий чай, а напротив приятная попутчица, такая же, как я, приблизительно по возрасту и с багажом не только в руках, но и в сердце. Давайте вместе послушаем наш разговор. Может, в этом диалоге кто-то из вас узнает себя. Славненький чаек, не правда ли? Да. Хотите, я вам дам сахарок еще? Нет? Любите? Не хотите? Я тоже, честно говоря, стараюсь сахара поменьше. У меня есть бисквитик, тоже нет. Угу. Славненький чаек, правда? Очень. Хорошо. Горяченький и очень вкусные. Да. Ой, как хорошо. Как мало порой нужно для счастья, правда? Да, качает поезд. Угу. И я наоборот совсем не сплю. Все думаю, гляжу в окно, как кино какое-то. Да. За окнами как лента, деревья, станции, чужие жизни мимо проносятся. И вы находите чай не слишком крепким? Нет. Да, нужно отдать должное. Это заварной чаек. Да, видно, что не пакетики. Я хочу вас спросить, надеюсь, не обидитесь, почему вы такая печальная?
Так. Так. Убежать вам хотелось? Убежать от чего? Вот как. Когда давно? Просто вот так ваш муж взял и ушел? К молодой женщине, наверное, да? Нет? А как же? Вот как? Он сказал, что больше не может. Понятно. Сколько вы вместе прожили? Извините, пожалуйста, конечно. 32 года вместе. Ух, я поняла. Да, конечно, вы думали, что это просто такая фаза жизни, да? Какой-то кризис возрастной. И очень не ожидали. Понятно. Оказалось, это конец. Я вижу, очень видно. Ваши глаза все говорят за вас. Конечно. Знаете, если вы, конечно, не возражаете, можно я вам что-то скажу? Поверьте мне, это не конец. Это просто другая глава вашей жизни. Жесткая, без эпиграфа. Но у каждой главы свое содержание, своя сила. Вы ведь взяли и отправились в эту дорогу. А это уже что-то да значит. Вы так считали? Вы считали, что вы стали для него неинтересной, не той, с которой хочется говорить. Он чаще молчал, а вы пытались каждый раз угадывать, да, по его взгляду, по его движениям, в каком он настроении. Конечно, устали. Послушайте, это не вы стали неинтересной, это он потерял слух, но тот внутренний слух. Это ведь часто, когда мы, женщины, становимся почти невидимыми. Да, служим, пытаемся угадать, изводим себя и считаем во всем виноватыми. А ведь это не так. Конечно, я понимаю вас. Да? Да? Вы, наверное, все еще по привычке варите ему кофе. Варите. А потом вспоминаете, что не надо. И опять пустота. И как будто бы вы остались на вокзале в одиночестве, да? А поезд без вас уехал. А может, это просто пересадка? Как вы думаете? Ведь так же бывает. Один поезд уехал, а другой поезд скоро придет. Тоже не сразу, с ожиданием, но все-таки придет. Да. А я уверена, что у вас еще что-то будет. Главное, не закрыться. Вот мы с вами сейчас говорим, а ведь могли бы промолчать всю дорогу. А так уже легче, не правда ли? Ну вот. Мне спасибо
Не за что. Это вам спасибо, что нашли в себе силы рассказать, поделиться своим горем. Вы очень приятный человек, и я думаю, что несмотря на наши годы, все еще будет у вас хорошо. И ваш муж, вот посмотрите, еще прибежит. Конечно, мы обменяемся телефонами, и при первой же возможности, как только вернемся обратно, созвонимся. Да. Так что не расстраивайтесь, не печальтесь. У вас еще впереди много лет, и все наладится. Вот увидите. Ну что, будем продолжать пить чай? Вот он уже почти остыл. Угу.